На конкурс дети читают стихи. Смирнова Софья, 9 лет, город Дубна. Федор Иванович Тютчев, смотри, как роща зеленеет. Смотри, как роща зеленеет, палящим солнцем облита. Но в ней, какое некое веет, от каждой ветки листа. Пойдем и сядем на камень, дерев поим их родников. Там, где альвейны их мгланы, мучачат сумраки немом. Над нами бредят их вершины, полневной зной погружены. И лишь покой, крик орлиный, для нас не доходит совершенно.